Степан Кадашников, ветер войны. Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою свой край неведанный война. Они сражались безответно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Мы помним это горе. Осталась в памяти война, и русское родное поле приносит ветром имена.